никогда не видел таких огромных ворот. Нам их точно не брать. Сигфрид велел вести катапульты. Да, пусть и не скоро, но эти стены позорны. Надо убирать замок, граф. Осталось пробраться в замок Эда.
Handmaid Elden Mordorhuse. Shall hear a fate washan. Du Emmich overflitten. Cheldeum und Wad. Ah!
Теперь осталось найти того, кто знает, где сейчас Эд. Видно, тюремщик забрал ключ с собой, когда прочитал записку. Ходы должны вести прямо в замок. Ты хочешь пробраться в замок на свидание? Как можно в такой день думать об утолении похоти? Может, сегодня мы умрем? Что лучше тогда, заняться любовью или драить полы? Надеюсь, Альбрадо, Господь простит тебя за то, что ты собираешься сделать. Лас, проснуться здесь сейчас не очень.
слово. Прости, святой отец, где найти графа Эда? Эда! Гордыня этого глупца погубит нас! Да, все же, где он? А ты вообще кто? Ничего не скажу, пока не дашь вина. Память моя без него мутится. Пьяный священник, позорище Господа! Даже соборовать бедную госпожу не могу. А граф Эд безмерно презирает меня. Эх, быть бы мне мужчиной, а не пьяной тварью. Бутыль вина для пьяного священника. Будто ему мало. Что ждет короля Карла? Вот тебе вино. Надеюсь, теперь ты вспомнил, где граф Эд? Вино? Сладкое, вкусное вино! Живая вода, кровь Христова, жаркая руда мира! Нет, обычная красная. Держи. Господь внял моей мольбе. Можно и умирать. Пока ты жив, не скажешь, где граф Эд? Граф? Не знаю. Но его раненая жена лежит в спальне. Может, ей что-то известно? Спальня на втором ярусе, над главным залом. Вот, держи ключ. Я запер дверь. Спасибо. Эй, стоп! Спальня Эда. Его жена там. Может, она знает, где граф? Эд, любовь моя, это ты? Нет. Ты выше ростом, ты священник. Здесь слишком темно. Я вижу лишь смутные тени.
ты исповедуешь меня, отче. Да, госпожа, все верно, я священник. Святой отец, прости меня грешную. Возгордившись, я ринулась в бой без доспеха, уповая на защиту Господню. Теперь я умру и больше не увижу своих детей. Где они, святой отец? Они в безопасности. За ними смотрит славный человек. Вальтер Дюсанс. Хорошо. Святой отец, прошу, передай слова умирающей женщины ее любимому мужу. Конечно, дочь моя. Что сказать графу Эду? Что он добрый человек и должен жить ради детей, ради Парижа и Франкии, а не пасть ради короля-безумца. Обещаю, госпожа, я все передам. Но где же сейчас твой муж? Эд решил запереться у себя. У себя? Вверх по лестнице и дальше через зал. Муж надеется, что Карл приведет войско и спасет нас. Говоришь, он заперся? Ключ в ящике столика. Возьми, помоги моему мужу, чем сможешь. Смерть уже подступает, плавно и тихо, словно тень сумерек. Веки так тяжелы. Мама, где же ты? Прощай, госпожа. Господин, чему нам умирать? Твоя жена при смерти. Иди к ней. В этом твой долг как супруга. Мой долг ждать здесь. Когда Карл приведет войско, мы ударим с двух сторон. Сокрушим язычников между молотом воинов Карла и наковальней Парижа. Иди, Вальтер. И попытайся утешить мою жену. Господь уготовил мне иную участь. Священник прав. Сложи оружие. Спаси свой город. Норманны считают, что гибель в бою достойнее всего, верно? Ну же, выпей с обреченным человеком. Мне часто доводилось слышать, как воины звали своих матерей, истекая кровью. Не могу сказать, что нет смерти лучше гибели в бою. Твоей жене стрела попала в живот. Я видел ее. Она не доживет до утра. А мне не осталось даже четверти часа. Она просила тебя жить ради детей. Не умирать за короля-безумца. Взгляни на витражи. Хрупкие и бесценные.
мастера из Иврё делают каждый годами. Соглашусь, они прекрасны. Мы решили спрятать их здесь. Понадеялись, что так сможем спасти их от вашего войска. Значит, ты хочешь, чтобы я позабыл о чести и сдал вам город? Прожил остаток дней пленником Сигфреда? Ты согласился бы? Нет, я бы сразился. Однажды я погибну, сжимая клинок. Так было предначертано. Но этот день еще не настал. А если ты скоро будешь лежать, истекая кровью, и звать свою мать? Она уже давно мертва. Давай! Парим, чё твоя смерть! Thank you.
Добрый меч, доброго воина. Ты славно бился, граф Фетт. Но этого мало. Убей меня быстро. Недостойно глумиться над побежденным. Это не рога Сигфрида. Это Карл со своим войском. Он еще успеет спасти город. В чем дело? Я вижу флаг перемирия. Карл будет говорить с Сигфридом. И мне нужно быть рядом с ними. Как и мне. Впрочем, ты взял меня в... Ты свободен. Я знаю, честь не даст тебе нарушить перемирие. Спасибо, Эйва. Конечно. Конунг Сигфред, прими это серебро в знак моего признания и нашей дружбы. Давай же заключим мир. Ты готов платить за мир? Нет, за крепкие узы. Преклони колено, и я объявлю тебя графом Руана. Я не кланяюсь и богам, не то что людям. Подожди, я должен обсудить этот союз. Эйвор, хвала богам, ты жив! Да, как и ты. Мне удалось пробраться в замок. Эд был готов уже сдать город, но... Но тут Карл прибыл под флагом перемирия. Да, а ты что? Когда мы разделились, я вместе с Тенами нашла принца Бастарда. Он близко. Эйвор! Боги и правда любят храбрых. Храбрых и везучих. Да, я слышал. Карл верно предлагает нам гору серебра? Именно. Взамен нужно лишь уплыть отсюда. Он обещает столько сокровищ, что каждый наш Тен обогатится. Те из них, кто выжил? Мы, отродясь, рискуем жизнями за серебро. Ну что, согласимся? Клянусь мошонкой Локи, да! Раз старый тролль так хочет, назовем его королем. Я знаю Карла получше твоего. Он может предать нас. Пусть попробует. Я лишу его серебра и престола разом. Дядя, мы здесь ради серебра и мира. Всю Франкию не одолеть. Нас слишком мало. Карл, мы принимаем твой дар. И готовы заключить мир. Сигфред. Сей муж, Сигфред, клянется быть мне верным другом, истеречь наши земли, Амьен и Руан. Казлен и Белли, моя жена, погибли, защищая Париж от этих разбойников. А теперь ты отдаешь им серебро, которое мы собрали тебе за защиту. Ты безумен? А, это мы и так знаем. Скажи лучше, глупец ты или трус? Сигфред клянется оборонять наш север.
Отдашь им то, что по праву мое, и ты мне не король! Графет, я победил тебя, но сохранил жизнь. Так соблюдай же наш уговор. Язычники знают о чести больше, чем наш король. Славный был день, но я уже устал от долгих речей. Мы заберем серебро и пойдем. А вы, Франки, разрешайте свои споры. Стой! Еще кое-что. Эйвор из Англии. Мне нужен мой сын, Бернар. Я держу свое слово. Тока, приведи мальчика. Отец! Идем домой. Ну-ну-ну, держись гордо. Ты же будущий король. На тебя смотрит Бог. Время меда и музыки, серебра и песен, танцев и других утех. Идемте, друзья, нас ждет пир. Завтра франки похоронят своих мертвецов. Славе Бога за то, что живы. И правильно. Сейчас мы лишь коснулись Парижа. В следующий раз он познает остроту наших клыков. А если Карл подумает, что может вновь бросить нам вызов, пусть лучше вспомнит блеск лезвий наших топоров. Пусть вспомнит алую дымку в воздухе и привкус железа. Наслаждайтесь пиром! Кошель серебра тому, кто выпьет больше эля, чем я! Сколь! Что тут у вас? Бег со свиньями? Да! Разве не смешно смотреть, как хмельные люди бегают за ними? Пожалуй, у нас бывали забавы и похуже. Поучаствуешь, Эйвор?
За победу дадут пригоршню серебра. Или не справишься? Где мне начинать? Отлично, Эйвор. Побежишь отсюда. Начинай после свиньи. Я к вам присоединюсь. Забавы ради. Готов? Устаешь, Эйвор? Видно, возраст и правда никого не щадит. Я разогреваюсь. В Англии свиньи совсем не так быстрые. Да и ты тоже шустрая. Хоть я и пришла первой, победитель нынче Хермод. Веселиться куда важнее, чем победить. И правда. Мы сегодня вспороли Франки и брюха. Пора полакомиться ее мясом. Наша добыча достойна змея. А дороги теперь блестят от влаги битв. Так и есть. Только вот, был ли смысл в кровавой резне? Хватит назиданий, Эйвор. Я вряд ли что-то запомню. Верно только. Сегодня мы пьем. А завтра будем страдать. Ты неисправима. Это точно. Я добыла в бою отличный меч. Держи. Пусть напоминает тебе об этом дне. Благодарю. Я буду дорожить им. Кстати, я не думала, что ты отдашь мальчика Карлу. Не завидно быть принцем при таком короле. Тут ты права, Тока. Но я пекусь не о Бернаре, а о нас. И своем клане. Эйвор, спорим, так ты еще не развлекался. Тут нужно швырять еду. Швырять сыр? Да, игра с душком, признаться. Нести будет хуже, чем от Карла. И вам нравится? Лично я сыр предпочитаю есть, но не смею осуждать народные забавы. Ну, хочешь тоже сыграть? Почему бы и нет? Звучит легко. Постарайся никого не задеть. Триста! Райда файт! Ха! Котце и дуну! Авраам! Авраам! Петю, Авраам! Альфершердик! А, лучше бросай посильнее. Эйвер! Дрейпа! Браво, Эйвор! Отлично, Эйвор. Не стоит недооценивать сыр. Разве ж я недооцениваю? Ты заслужил награду. Так что вот тебе пара монет из парижской добычи. Ты ожидал, что все кончится иначе? Я думал, ты привык сражаться и размахивать чем-то острым.
а не швыряться кусками сыра. Ты многого обо мне не знаешь, Пьер. Да? И чего же, позволь спросить? Жаль, я не в настроении учить. Ладно. Этой ночью есть что праздновать, так что иди. Развлекайся. Сигфреда был такой мрачный вид. Может, Эль теперь поднял ему настроение? Эйвор Болтун. Роскошная добыча, Сигфред. Чем вы с графом Эдом занимались, пока к нам подступало войско Карла? Я пытался вынудить его сдаться. А что с того? Разве не странно, что ты успел повстречаться с Эдом, Рихардой и даже с Карлом? Но все они до сих пор живы. Все, что я делаю ради моего клана. Не странно ли, что нужно покрыть клинки соком битвы, чтобы насладиться такой ночью? Мы празднуем не ради себя и павших врагов, а ради наших мертвых, чтобы почтить их память. Ни кровь франков, ни пир не радуют меня. Я все равно не чувствую покоя. И все же ты отомстил за своих убитых, снискал славу от их имени. Это и есть цель. Месть и слава. Я все меньше понимаю, зачем мы делаем то, что делаем. Ради Вальгалы? Ради клана? Может, просто ищем причины жить от одной чаши меда до другой? А может, причины вовсе нет, и мы ничем не лучше волков, и нас ведет голод, суть которого мы не в силах понять? Быть может и так, но ради своих кланов мы должны держаться уверенно. Нет, я не верю, что нас ждет зал Одина. Есть только этот мир, ничего больше. Довольно притворства. Во Франкии много плодородных земель, много богачей и сытых пахарей. Мы получим все, что захотим. Завтра мы пойдем на юг за сокровищами, которых не предложит даже король. Мы дали Карлу слово. Плевать на него. Сегодня мы пощадили Париж, но завтра выступаем в Бургундию, а после займем всю Франкию. Сигфред, я остановлю тебя. Попробуй. Я должен пойти за ним. Что, брат Волк, нас с тобой ждет Хольмганг? Я лишь прошу тебя следовать уговору. Что этот малодушный болван может знать о чести? Я Карлу ничего не должен. А
Вот он мне сильно задолжал. Пролей хоть море франкской крови. Ни Синрика, ни других не вернуть. Не всякое зло можно исправить. Зло, добро, честь. Ха-ха. Что мы о них знаем? Вся это бессмысленно. Эйвор, можно ли оправдать пролитую нами кровь? Или мы просто глупцы на подмостках Франкии, готовые сплясать в последний раз? Готовься к бою. Так ты не обретешь покоя. Не лучше ли искать дружбы, стремиться к новому, смотреть в будущее? Хоть стремись, хоть нет, а все равно погибнешь. Мы исчезнем без следа, подобно утреннему туману. Прими вызов или признай свое бесчестие. Пока не встретишь свою скорбь лицом к лицу, она тебя не оставит. Ни моя кровь, ни кровь франков не исцелят тебя. Твоими устами будто говорит сам Синрик. После его смерти я словно плыл по морю без звезд. Что посоветовал бы тебе брат, будь он здесь сейчас? Жить дальше. Просто жить. Мне здесь нет места. Моя родня мертва. А те, кто еще жив, должны сами решить, чего хотят. Пусть ими правит Тока. А чем займешься ты? Уйду отсюда. Задамся другими вопросами. Забуду все, что знал. Найду новый путь. Сигфред! Куда это он? Далеко. Значит, я пойду следом. Нет, Тока. Ты нужна клану. Гибель моего отца изменила его. Он и так был нелюдим. А тут ему еще пришлось в одиночку вести наш отчаявшийся клан. Даже столь славный вождь не может править вечно. Или из-за его властолюбия пострадают другие. Когда он говорил, мы лишались сомнений, исполнялись храбрости, отваги. Его пламя еще живет в вас. Сколь! Сколь. Не нравится мне это вино. Порой вождю приходится пить и то, что не по вкусу. Есть вести от графа Эда. Что ему нужно? Он хочет срочной встречи с Эйвором. Говорит, королева в опасности. Мои люди подтверждают его слова. Карл снова охотится за ней и сыном. Что думаешь? Эд не стал бы лгать.
Раз он прислал весть, нужно спешить. Я в долгу у королевы и обязан помочь ей. Иди. Боги на твоей стороне, брат Волка.